уже с 11-го каталога начала строить структуру и развивать бизнес. И вот спустя год и несколько месяцев я уже в закрытом статусе национальный директор и в открытом статусе партнер. Я родилась и выросла в Таджикистане. Когда мне исполнился 1 год, мои родители развелись, и я вместе с мамой переехала жить в столицу в городе Душанбе. С 10 лет я стала помогать маме и начала работать. Я делала все, и торговала, и кукурузу продавала, и овощи, фрукты. В общем, сразу после уроков в школе я шла на рынок и работала с мамой. Но учиться я тоже очень любила, и школу закончила с красным дипломом на 1 пятерке. В 19 лет я вышла замуж и уехала из солнечного Таджикистана в Сибирь, в город Новосибирск. Это был 2012 год. А потом муж отвез меня в деревню недалеко от Тогучина Новосибирской области, в дом, где оставили с 2 детьми. Я жила в доме одна с детьми, денег он мне не давал совсем, привозил только продукты. Мне было очень трудно, потому что я никогда не жила в деревне, только в городе, а тут одна с детьми и совсем без денег. Потом муж привез в деревню 27 баранов и коз. Я стала за ними ухаживать и выращивать, и увеличила их до 90. Уже в деревне у меня родился 3-й ребенок. Мне по-прежнему муж не давал денег, только привозил продукты. И пришел момент, когда я приняла решение, что так больше жить я не хочу и не буду. Надо из этой жизни, из деревни выбираться. Но для этого мне нужно начать зарабатывать. У меня есть братья, которые живут в Новосибирске, но я решила, что не буду просить помощи и все сделаю сама и заработаю сама. Я открыла канал в Ютубе и начала вести свой блог. И мой блог начал набирать много просмотров. Каждый день я снимала по 3-4 блюда, которые я готовила, как пеку торты, как сама делаю сметану и творог. Рассказывала много рецептов по приготовлению еды. Также снимала видео о своей жизни, как воспитываю детей, как я даю козы, как веду хозяйство. Я очень много трудилась, спала в сутки по 2-3 часа. И у меня получилось. Я начала зарабатывать с блогерской работой. Я отвечала на каждый комментарий, отвечала всем женщинам, общалась с ними. Я открыто всегда разговаривала на своем канале YouTube. И вот так получилось, что все полюбили меня. А все таджикские блогеры задавали мне вопросы: как ты это делаешь? И вот спустя полгода, как я начала вести свой канал YouTube, я познакомилась с моей наставницей Манежей. Она увидела мой блог и сразу же предложила мне работать в компании Faberlic. Она меня смотивировала тем, что во мне видит уже лидера, директор структуры. В общем, ответственного и целеустремленного человека. Я зарегистрировалась, но не сразу начала работать. 2 каталога я вообще не работала. Все началось, когда меня мой наставница добавила в группы. Я увидела, какие деньги получают девушки, как они друг друга поздравляют. И мне стало интересно. На тот момент у меня уже были деньги, которые я зарабатывала с блогерства. И я начала работать в Faberlic, сразу сделала большие заказы на 10-15 тысяч и сразу подключила свою родную сестру в Таджикистане. Она дома в Таджикистане рассказывала о компании, собирала заказы, а я уже оформляла заказы на сайте. В своем блоге на канале YouTube я начала рассказывать теперь и о Faberlic. Стала выкладывать видео с заказами, как я получаю продукцию, что я заказала и как выгодно покупать в компании Faberlic. Я стала приглашать женщин, строить бизнес в компании, но и также продолжала
на канале, показывать и рассказывать все то, что я делала раньше. Для всех своих девушек и женщин, которые на меня подписаны, я самая простая девушка из деревни, которая смогла поменять свою жизнь. И многие смогут сделать так же, как я. А когда я выложила на канал свой номер и телефон, все начали мне звонить. Говорили, что мечтали с тобой поговорить, тебя услышать, с тобой увидеться. И уже в 3-м каталоге, как я начала работать, я открыла статус директора. Со мной хотели работать девушки, мне доверяли и регистрировалась в Фаберлик. Мой наставник очень помогла мне. Она постоянно в группах мотивировала меня и всю структуру. Сейчас у меня созданы группы по обучению лидеров и новичков. Все группы я веду только в WhatsApp. Если группа уже полная, я открываю следующую и одновременно веду 2-3 группы для новичков. Если новичок уже все знает и сделал следующую ступень в маркетинг-плане, я его удаляю из группы новичков и перевожу в группах лидеров. Группа с моими директорами, которые в первой линии у меня сейчас 28. Это отдельная группа. В этом группе мы решаем директорские вопросы, как строить структуру, как мотивировать своих лидеров, какие чаты нужно создавать, какие розыгрыши делать, как продвигать свои страницы в соцсетях, где искать новичков и так далее. Каждый каталог я в своем личном группе провожу розыгрыши и дарю подарки. Кто делает 50 баллов, 5 подарков по 500 рублей. Кто делает 100 баллов, 5 подарков по 1000 рублей. Кто 5 каталог подряд выполняет 100 баллов, гарантированный подарок, микроволновка, пылесос и так далее. Все мои директора делают такие же розыгрыши для своих групп, каждый каталог. Всем своим директорам я помогаю строить бизнес, но и они также много работают сами. До статуса директора я с ними и помогаю им на 70-80%. Но и как только они вышли на статус директор, дальше они уже сами ведут свои чаты, сами мотивируют свою структуру, сами делают розыгрыши и так далее. Но всегда я с ними на связи в нашем директорском чате. Все мои директора в основном пришли через мой блог в YouTube, но сами работают в разных соцсетях, а многие работают только на земле, только через круг своих знакомых. Я же работаю в основном только в YouTube. Я ни разу не проплачивала рекламу на канале для своего продвижения. Свой канал всегда продвигала только сама, а теперь канал продвигает меня и продолжает набирать обороты. В моей структуре женщины разного возраста, но все они верят мне, видят во мне ту простую девушку, которая смогла поменять свою жизнь. Я с ними говорю на родном таджикском языке, именно на нем я веду свой канал. И не важно, где они живут, мы можем вместе строить бизнес и достойно зарабатывать. Обеспечить своим детям хорошее обучение. Вместе со мной моя мама, которая старший директор, 3 сестры, они уже тоже директора. Бриллиантовый, серебряный и старший директор в открытом статусе. Я поняла, что если ставишь цель и идешь к этой цели хоть и маленькими шагами, обязательно добьешься высоких высот. За год работы в компании я зарабатывала на новую 4-комнатную квартиру в городе Медногорск. За год работы в компании я зарабатывала на новую 4-комнатную квартиру в Медногорске, Оренбургской области. Сделала в ней ремонт, купила мебель, и мы с детьми в нее переехали в августе. Старший пошел в школу, младший в сад.
а на бонус бриллиантного директора я купила себе машину. Я желаю вам ставить перед собой большие цели, и у вас точно все получится. Саида, от всего сердца, от всей души поздравляю вас с этим уникальным ростом. Уверена, что очень скоро мы вас будем поздравлять и со званием партнер. Спасибо. Успехов и вашей команде тоже. За эти 1,5 года вы прошли такое большое количество ступеней по лестнице успеха, но драгоценные значки, к сожалению, не получили. Поэтому я с радостью вручаю вам 7 отличительных знаков от старшего директора до национального.